А подводные да лодки. <laughs> <laughs> Мастер <смех> вождения. В общем, всем привет, с вами снова я, Самурайчик. И, и тот человек. Под... И тут человек. Под, который... никнеймом Нубик. Всем привет. Мои новенькие. Друзья. Сегодня я в гостях у моего друга Самурайчика. Да. Точно. Точно ты все сказал, все, все приветствую я все сказал. Вообще вот так вот просто классно вообще вот, так вот. Сегодняшнее видео будет не на моем канале. может быть я его скопирую, как последний пират его уже на свой канал и по чуть-чуть подмонтирую. Скорее всего так и будет. Чувак. Ты я знаю, это нехорошо. Ты, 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 повторяешь точно манеру моего друга, мистера Эмиральда, который был в предыдущих видео по гитаре он вот также рекламировал свой канал, типа подписывайтесь, смотрите. Я про подписку ничего не говорил, это ваше право. А не А я знаю, как денег тут можно отчитать. Да ну, на краде машин, короче. А они не, они не подряд продают, чувак я думал ты больше просто понимаешь. на мою машину на тебя ну вот направит розы вот там награда какая ты сам себя убей тебе что дадут нет вот именно что нет ваша нет. я думал с собой. у меня нет интернета так что я не него мастер вождения и сегодня я мы я покручу тебя вожу да ну не надо у тебя, у тебя какой статус вождения я Нет. Мало ну, Там должно быть написано, знаешь как? Там статус вождения есть, если посмотреть игроков. У меня статус вождения гонщик. Я могу тебе это прямо сейчас подтвердить. Хочешь? Давай. Не веришь мне? Вносливо совет Вождение гонщик. А что у тебя за знак Когда принято? Конопляна Это знак банды вообще, который я, я на, сам, на, на, данный момент сама пишу. Чего? Поучаствуй там, не знаю, в гонках, деньги. Да не в этих сериях тогда. Я больше не в серии. Так, теперь дай мне немножко погонять пытаюсь сейчас я дам тебе полетать на Крыгобобе. Слушай, я, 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 могу на своем, вот, самолете, в других гитарах, налетать летающих на Крыгобобах и прочих э, летных транспортах. Сколько в мире? Все равно ты полетаешь на каргабобе. А да, подписывайтесь на мой канал. Да-да-да! Я все же дер... не, сдержался. Поздравляю тебя. Здесь титаны ведь находятся. Здесь и титан, и крыгобоб, чувак. Но ну, титан а, тут да. редко, титан редко встречается. По-моему, он очень. В моих сериях он очень часто спавнился. А Грагобоб, вместо горевого Боба, мне давали вертолет с пулеметом. Ну, все бывает. А мне наоборот вертолет с пулеметом редко попадать. Я даже не знаю, что добавить. Мы пока едем очень скучно. Может быть, у моего друга будет звук ужасный. То, что у него нет. Я промолчу. Всё. Так. Самурайчик, это не круто, то, что ты сейчас делаешь. Это забавно. даже не забавно. Ну, у каждого свои. Будь гораздо умнее. Никто не любит и ты смотришь так умнее. Ну, если на меня кто то... Пять человек. Один из них просто. Один из них Илья. Еще Илья мой родственник, это мой одноклассник. Какой-то чувак и один из моих друзей, которые всегда мной по скайпу играют. И сейчас и скоро будет наш дорогой друг. Нет. Смотри, я буду на тебя подписан своего просмотра аккаунта. Понял? Понял мне ничего не понятно. Короче, где я видео смотрю? Я буду начать тебя как он подписывать. ладно. Пока... это не вдумай, если ты меня напишешь, писать под комментарии, но реально мое имя, потому что я провожу конкурс на раздачу жесткого диска. Да, да, да. Знаю я таких людей. По большей части больше 60% ютуберов, которые устраивают какие-то конкурсы, не выдают призы участвующим в играх. Ты в курсе? Я показала, что скидишь прямо на камеру. Дал слово, даже документ подписал, то, что я отдам тому, кто э, отгадает мой никто. Документ официальный, да? Да. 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 С печатью нубика. Радужного цвета. Ты его сам писал? печать сам выкал и ну сам вы ну сам сделал печать ну я, короче понял фальшивые документы бумажка не фальшивая прям союз печати да стыд же ну ты очень хорошо говоришь ну я специально вообще почему я я не мог. Я на самолете могу так лететь аккуратно, потому что я же не поцарапаюсь на А ты на машине не можешь проехать. Ты дурак, что ли? Я еду специально так. Ну вот хорошо, что они не живут. Я хочу машину. Я приглашаю еще на миссию хорошо да мне плевать, мне плевать. Она плохо награждаемая, это раз. А два, я не буду ее проверить. А нет, ты ленивая жопа. Я не ленивая жопа. Учитывая то, в это, что я накопил 100 тысяч, я нервно не Ну, за два часа. Нет, я не Один миллион с чем-то в банке. Да хватит врать. Ты я его начал задонач... Значит, ты его задоначил. Ни копейки не потратил на него. Да не верю я тебе. Не верю. Только. Сколько ты играешь уже? Не верю Ну вот, ври больше. И это новогоднее награждение. Ври тогда больше. Ладно. Это на год не Один, я знаю, сколько будет один миллион. Да, за новый год. Нет, не за новый год. За, не... за Next Gen версию, там было обещано один миллион долларов вот тогда. Next Gen, fuck его. Я не знаю, мне дали. Я загрузил в новый год, не дали. На новый год не дали деньги. Ну, я сам дал, я сам смотрел, мне только автомат дали и какой-то еще фунт. И вот пошла почти восьмая минута нашего скучного видео. Может быть сначала надо было около титан. А... Зарви тут самолет. Не надо, титан не заспавнится. Это глупая идея вообще. очень глупая. Просто завей. Внимание, вы становитесь психопатом. Тебя убиваю. Давайте еще. Давай-ка я Давай. попробую. Давайте-ка еще вертолет заходим. У тебя две звезды, дурак. Ну, ну, ну Дай-ка я попробую поиграть. Будешь, что, Ваня. Ну, где мой будыш, будыш? Самурайчик, дай мне поиграть. Где будыш? Стой, где будыш? Я не понял, где мой взрыв вообще. Ну, погоди ты! Я сейчас я ещё нажму на кнопку остановиться. Ну погоди, я хочу вертолет заходить. Так залезь на него и полетай, а потом спрыгни и взорви. Не надо. Короче, это... Как самолет этот бот? Это, это взрывоопасный не самолет. Бот. О май гад. Дурак. Ага, еще кто Теперь давай, давай пошли. Еще кто тут дурак? Еще кто тут дурак? Девятая минута пошел. Я знаю. У Нубика нет. У Нубика нет лицензии, поэтому он не может снимать видео даже больше. 15 минут. У кого? У меня может? Да. Ну, ну, Аня, я, а, простите, морячек, простите. А, хватит меня, перепутал Ники, простите. О, ну, кто это, это такой приехал? Это полиция, дурак. Ты явно не понимаешь, что так? Не взорви свою машину, это будет самый идиотский поступок в этой серии. Ваня, сколько ты за уже заплатил? Ну это. Она новогодняя? Она не новогодняя. Я ее встретил, заплатил за нее ладно в 3000. За то, чтобы ее застраховать. Она очень мало та Да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да-да. Все, я отдам ее. И сегодня с вами был я сам Пожарного взорвали машину, взорвали саморад, взорвали вертолет, убили себя. А в следующей серии, то есть в моментальном продолжении, мы будем смотреть, как играет наш любимый друг. Ну, да. Во-первых, я только да, первый, э, в первом твоем видео появился. И канал мой немного. Не мы... неделю неделя появился, Моему каналу два месяца не Юбилей еще мы снимем. Вполне возможно. В общем, на, на десятый год будет 10 подписчиков. Ну все, пока. Всем удачи. Отписывайтесь.